Привет, скажи. Привет! Что это у тебя на голове? Палка. Зачем она тебе? Чтоб костер зажигать. Костер. А, ну покажи. Вот это ты собирала для костра? Ага. Ничего себе. Пойду еще палку. Давай. Не надо. До костра. Ну давай. Бревно я принесла. Костер. Все ветки и бревно мне этого надо. Все это для костра. А чем мы будем разжигать его? Палками. А как палками разжигать? Просто тереть палку от палку. Да, ну показывай, как это делается. Это просто клей. Называется это клей. Соня, откуда ты это все знаешь? Смотри-ка. Ага. Мама, помоги мне разжечь костер. Ну я палку не умею. Вот так, смотри. Вот так вот. Да. Ну пробуй, пробуй. Хочешь? Не, я не могу. Ну Я попробуй. не могу, я же не снимаю тебя. Ну мам, не снимай меня. Ну как не снимаю? Мне нужен ролик. А давай подеремся Да. на палках. Давай мне палку. Вот тебе. Нет, вот тебе Вот палка. это, да? Ой, ой. Вот. Аккуратно только. Защищайтесь, рыцарь. Ай, ай, ты ударила меня по руке, мне больно. Ха. Ай, ай. А попиши лучше палочкой, напиши свое имя. Напиши. Выглаться лучше палка. Кия, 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 кия. Ай, все, ты победила, я сдаюсь. Мама, давай еще поделимся. Давай еще. Отходи дальше, ты ж мне больно сделаешь. Давай. Ай! Ты ж не со всей силой бей, мне же больно. Ай! Все, я боюсь. Давай лучше костер разжигай. Ну как? Ну палку ты говорила как-то, да? Палку, а палку. А какой еще способ есть? Никакой. Никакого больше. А спички, зажигалка? Нет мнения. Вот так это просто делается. Молодец. Это ночью так делается. Какая ты молодец. А когда уже ложится костер? Это надо очень-очень долго тереть. Не получается, да? Мам, лучше ты. Лучше ты. Бери Я. палки, а потом еще ложи.